Здравствуйте! Сделать интерьер дома более изысканным и добавить в него уютную атмосферу очень легко. В этом поможет электрический очаг Electrolux кабинета и FPP20LS. Декоративный очаг создает образ настоящего камина у вас дома, благодаря реалистичному эффекту пламени Real Fire и звуку потрескивания дров, потребляя при этом очень низкое количество электроэнергии – всего 2 Ватта. Высокая степень пыли-влагозащиты надежно защищает внутренние детали очага от попадания пыли, шерсти домашних животных и влаги, что значительно продлевает срок службы данного очага. Абсолютная мобильность – отдельный плюс прибора. Перенести его из одной комнаты в другую не составит большого труда. Для комфортного пользования вы можете одним нажатием переключить яркость пламени очага с помощью пульта дистанционного управления. Также это можно сделать из панели управления на корпусе прибора. Очаг можно установить в нише в стене или просто поставить на пол. Но есть два более утонченных варианта, о которых я вам с удовольствием расскажу. Декоративные порталы FortiC и TorreC. Портал FortiC изготовлен из прочного и надежного МДФ. В качестве отделки использован искусственный песчаник и натуральный шпон дерева. Портал изготавливается в белом камне с 3 различными цветами шпона. В отделке портала TorreC используется искусственный сланец и натуральный шпон дерева. Портал также изготавливается в белом камне и 3 цветовых вариантах. Объемная кирпичная кладка обоих порталов придает им идеальное сходство с настоящим камином. Все порталы имеют 3 степени защиты при транспортировке и поставляются в собранном виде. Вам нужно только распаковать его и установить на выбранном месте с доступом к электрической розетке и наслаждаться атмосферой уюта у вас дома.